поднялся такой ветер. Как будто чудовище аленький цветочек сорвало. Посыпались желтые листья. Ветер зашумел в вершинах. Пруд весь покрылся рябью. Шляпы с прохожих начало сдувать. О-о-о! Осень наступила. Флотилия кораблей. Вот. Золотой закат. Ветер в деревьях бушует. О-о-о. Мусорка порвалась. В общем, жутко наступила. Чайка, буревестник летает. Утки ни одной на море не стало. Все убегли. Наступила буря. Или, как говорят тут, бужа. Серьезно. Что там? Листья. Тут дачники стоят. Да, прям погода изменилась до неузнаваемости. Ну, они опять не будут. Ничто их не берет. Луна. А, приятели, может, вам хлеба не давали? Я уже объявила, что вы уже все. А вот тут это появились. Чайка. Генерал, как всегда, посередине охраняет. Ну, поразительно просто. Ну, какой же он красавец. Я не думаю, что он девочка. Это он. Понятно? Все, он. Я думаю, что делать. Хотя, может быть, и он. Он как-то крупнее всех, что ли. Самый солидный. Невозможно от них оторваться. Поплыли отрядом. Один отстающий будет варить какао. Кто опоздает, тот будет варить какао. Никто не хочет варить какао. Ну, конечно. Да. Нет. А то не птенцы. А, птенцы. Птенцы кричат. Ой-ой-ой, что делается? Птенцов вывели на прогулку. Уточки, утята маленькие. Встреча на Эльбе-то. Неужели... Да, это ее черненькие. А, вот она что туда шныряет. У нее там гнездовье. И 3 птенца. И он еще 4-й. И верещат. За мамой плывут. Черненькие ути, черненькие казарочки. Что на свете творится? Ой-ой-ой. Вместе. Ух, ух, смотрите, что делается. Полетел. А это глупая переезжать собралась. Ага, полетела утка. Пойдемте, это уже 8:30. Ого, 8:30, ничего себе. У меня память закончилась. И колокольный звон, ну ничего себе. Посмотрите на мой закат в телефоне. Прекрасно. Это же картина. Это прекрасно, да. Воскресенье, колокола бьют. Да. Эти попищали и все. И уплыли. С мамой. Разволновались, почему мама где-то там. О, а вот и селезень. Где селезень? С головкой? Да.
Возможно. С цветной головкой. Что значит была мама? У мамы? Ну, вот та, генераль. Да. А вот селезень в оранжевом. Ну, рябь, конечно. Невероятной красоты. Мы никогда отсюда не уйдем. Чайка камнем упала. Попадали листья в воду, а они подумали, что это хлебушек. А вот тебе не хочется станет. Пока вы там снимали, утки опять приплыли и даже выползли на сушу. О, дяденька сворачивает сачок. Девочка, бери тогда сачок. Идет с сачком, как Миронов. Притворюсь столбом. Скаламутили воду. Генерал вылез из воды. Он не ест? Не понимаю. Не, есть. Хорошо. Пойдемте, девочки. Окей. Пойдемте, мои уточки. Селезня я не вижу здесь. Уже это все девочки. Все девочки. И все молодые. Или молодые и девочка. Нет среди нас орнитологов. Ой, ой, вылазит на землю. Ты что это их подманиваешь, а? Сначала подмали, Ага, потом бряк. а потом брат. Благородные птицы.
Они безумно красивые. Они очень красивые. И вот эта генеральская утка, у нее такие рябенькие перышки. М. Что слегка квакнула им. Может быть, действительно, это мама и ее подростки Ну да. копошатся в водичке. Где ж лебеди? Может, сегодня они прилетели? Мужчиночка собирается уже. Дождемся осени. Чайка. Замучила уже, летает тут с раздвоенным хвостом. Как у тебя красиво видео снимается. Да. Пробую к ним подойти. Все равно уже мы уходим. Я в 1,5 метра от них. Что же, не прекрасно? Делают упражнения. Всё, она ко мне идет прям, как ни в чем не бывало. Где-то в метре от меня пасется. Вот мои туфельки. Вот она. Да, я разговариваю с утками. Знаешь, как разговариваешь с утками. Ну что, если они выходят и пасутся возле меня? Не боятся. Как мне еще быть? Настюш, возьми, пожалуйста. Ой, Стой здесь. вернуться. Интересно, они меня испугаются? Они меня испугались. Ну, это супер. Испугались. Ну что ж поделать. Доктор Утка. Доктор утятка. Доктор Утятка. Ну ладно, будем идти. Уже дяденька бутылки сворачивает. Шуршит. Не, я ушла, и они пришли. Ну, хитрые. Пойдемте, ребяточки. Идем. Пока утки. Ой, ломанулись. Что ты им кидаешь? Листочки. Не надо, не дразни их. Они так думают, что ты им что даешь. Все, повылазили, ну, повылазили. А где главная утка? Главное, утка. Причаливайте, кряк. А, на берег тусоваться А повыла. Настя им Ой, как он перышки. Крылышко распрямил. Вот как можно от них уйти? Красавцы. Все, пока. Ой, пушистенькое. Ух, какое небо. Ура. Потрясающее.